I'm here for TinJournal. I'm founder and editor-in-chief at TinJournal. And first of all, thanks to the team at Tears of Authoress for having me here. It's a real pleasure to talk about the project TinJournal and how it sort of tries to contribute to a more diverse literary scene in terms of female writing, but also in other strands of diversity. And I will talk about that, about the journal itself, and if we still have time, also a little bit about how you could potentially also, you know, create your own project and at least how it worked for Tint. Итак, всем добрый день. Меня зовут Лиза Шап. Я представляю журнал Tint. Сегодня мы с вами поговорим о женском письме, о том, как писать, о самоопределении, о разнообразии. Мы поговорим о письме, о самоопределении, о том, как писать, и о креативном творчестве, о креативном писательстве. О письме, о самоопределении. Okay, I think the internet connection is a little bit loose, so please apologize if I'm not always right on top. Я прошу прощения, у меня здесь соединение не очень хорошее, поэтому извините заранее, если что-то будет не так, если картинка будет искажаться или звук западать. So let me first introduce you to TinJournal and its mission. Tint is a literary magazine for writers writing in English as their second or non-native English language. We publish poetry, fiction, non-fiction in English, but the authors have to have been fluent in some other language than English before acquiring or learning English. Давайте сначала расскажу о журнале Tint, что это такое. Это журнал для поэзии, прозы. Мы публикуем поэзию, прозу различных писателей, язык которых не является английским языком, он не является для них родным. Но для того, чтобы публиковаться в нашем журнале, нужно знать какой-то другой язык. Еще один. With Tint, we want to emphasize the unique and innovative quality that such a linguistic background can bring along. And we also want to particularly encourage the writers to stand behind this language background. And we want to do that by really providing this platform to shine a light on all the ways that authors all over the globe can contribute to what we know as literature in English. And it shows that it doesn't have to be, you know, English in the American way, the British way, or in the Australian way, but that there's also some other English existing out there. Как я уже говорила, наш журнал стремится подчеркнуть особенности языка и какие-то определенные черты, поэтому мы призываем наших писателей, наших авторов, которые делают свой вклад, писать на своем языке. То, что я говорила об английском языке, это не обязательно общепринятый английский язык, да, там это не американская версия, не британская, даже не австралийская, потому что у него есть другие версии, международные в том числе. So Tint was founded in the summer of 2018, and it appears biannually. The first issue was published in spring 2019. We've just published our sixth issue actually in September, Tint Fall 21. All the texts we published are free to read for everyone with internet access at tintjournal.com. That's really important for us, that we can be accessed from anyone, no matter where they are or, yeah, what their financial background probably is. Наш журнал довольно молодой, первый выпуск вышел в 2018 году. Мы выходили ежегодно, публиковались в 2019 и так далее. Кроме того, у нас имеется наш портал, я его уже назвала, tint.com. Он доступен всем, у кого есть выход в интернет. Мы сделали это специально для того, чтобы у нас был большой круг читателей, независимо от их финансового положения. Okay.
So far, we've published 130 writers from 54 different countries worldwide, which really is still an incredible number, also for me to digest each time I have a look at it. And just before this conference, I had a look at how many Russian writers we actually published, because, yeah, of course, it's interesting to me too. And we've actually published 3 writers stating Russia as their nationality so far, and if you want to look them up, they're Sofia Grishchuk, Margot Britt, and S.A. Kapukin. За все время нашего существования мы опубликовали 130 авторов из 54 стран, и сейчас я об этом думаю, это совершенно удивительное количество. И буквально до этой конференции я хотела посмотреть, подумать, сколько писателей из России, которые указали свою страновую принадлежность к России, мы опубликовали. У нас тогда есть 3 автора, 2 девушки и 1 молодой человек. Если вы хотите, их работу можно посмотреть у нас на сайте. Okay, so now let me take you back to when it all began, because I think that how it came about always matters, no matter what project that you're doing, but it's always sort of something that, yeah, has a mark on your project. А теперь вернемся немного назад, потому что всегда интересно возвращаться назад, неважно, чем вы занимаетесь, каким проектом, это всегда оставляет след на вашей деятельности, на той организации, которую вы ведете. Okay, so back in 2018, I spent a year abroad in the United States. And I took a linguistics class there, where I actually had to do an assignment, write a regular summary, and I handed it in, and I then experienced that I had received a lesser grade than all the other students in the class. And yeah, it somehow felt off. I hadn't quite questioned authorities in terms of how they graded me up to this point, but something really struck me as odd here. And then I confronted the teacher about it, because I just wanted to know if my feeling was sort of right. And the first thing she really said in response was, you're the one from Austria, right? Пару лет назад я обучала в США, это было как раз в 2018 году, я изучала лингвистику. Мы писали различные работы, сочинения и так далее. И как-то получилась такая ситуация, я сдала свою работу и получила за нее оценку, которая, по моим ощущениям, была гораздо ниже, чем я того заслуживала. Ну, я не стала оспаривать авторитет преподавателей, конечно, но, тем не менее, взыграла чувство справедливости, и я обратилась к своей преподавательнице. Почему? С вопросом, почему именно так произошло, почему моя оценка ниже, чем предполагалось. И она как-то так ответила мне, ты же у нас из Австрии. I then sort of immediately knew that, yeah, I had not been marked because of my foreign background. And nevertheless, I asked her to review the text again. And as it happens, when she had another look, I earned an A, actually, and she had to admit that, yeah, the basic thing, the whole summary, basically had been faultless. Тем не менее, собственно, после ее ответа я поняла, что мне занизили оценку, потому что я иностранка, однако я убедила ее заново прочитать мою работу. Она прочитала ее, пересмотрела и поставила мою заслуженную 5. То есть все мое изложение, в принципе, было безупречно. Yeah, without sort of realizing really in this moment what had just happened, digesting all the implications of the situation, this experience really stuck with me emotionally. And I belong to the majority population in a very well-to-do country in Austria. And I had not experienced this feeling of being othered on a superficial level before. So it definitely had a lasting impact on me. В тот момент я не совсем поняла, что со мной произошло, но позже я переживала этот опыт и поставила некую галочку для себя. Вроде бы я живу в достаточно высокого уровня европейской стране, принадлежу большинству населения, и никогда никто не задевал меня таким образом.
Then at a publishing workshop that I took in the following summer in Los Angeles, it was really amazing actually. It just suddenly came to me. My experience as this non-native English writer could work very well together with my passion for literature. So what if I just put this experience into a literary magazine? And at this writing workshop, И следующим летом, после всей этой ситуации, я занялась издательской работой, я работала в Лос-Анджелесе, и я подумала, почему бы вот этот мой опыт как писательницы не на английском языке не использовать, не переработать литературный материал, не использовать для литературного дела. Так, собственно, все и началось. So I had this chance at this workshop to also present this idea to the coordinators and also to the other participants. And when I did so, the response really was amazing. There were immediately three other participants who said, yes, we want to help create this thing. And the next day we were an official cohort there and we started building Kinchurno. Как раз совпало с проведением литературных мастер-классов, я с этой идеей о том, что я писательница не на английском языке, это не мой родной язык, подошла к координаторам, предложила им свою идею, что что-то можно с этим сделать. Тут же нашлось три человека, которые эту идею подхватили. И, собственно говоря, на следующий день после этого начался наш журнал «Тинг». So this sort of is the background of «Тинг», how everything started. And of course, having the chance to participate in this publishing workshop really was just at the perfect timing, because if I hadn't been there, I don't really know if I had done it all by myself. So I definitely, community is really, really important. And Tint would not be what it is if it weren't for the community that it has. Собственно, с этого все и началось, и очень здорово, что проведение этих писательских мастер-классов, этого семинара совпало по времени с моими идеями, с тем, что я начала писать, потому что одна бы я не справилась. Я хочу сказать о том, что комьюнити, сообщество очень важно для таких дел. Именно поэтому и начался наш журнал. Short introduction. I would now really like to sort of pick up this conference focus and come back to diversity in the literary scene, women's writing, but also beyond, and share some strategies that we at Tint try to follow to make Tint a diverse environment. И вот после такого коротенького введения я хочу вернуться к тому, чему посвящена наша сегодняшняя конференция, наши сегодняшние мастерсы, а именно о разнообразии в литературе, в писательстве, в том числе и в женской прозе. И, собственно говоря, хочу поделиться некоторыми стратегиями, которыми мы пользуемся в нашем журнале. So, obviously, our writers share something. They all speak English as their second or non-native language, and we somehow have to check up on that. So we have a so-called title page request in our submission guidelines. This means... Go on. Okay, thank you. Очевидно, что все наши авторы и писательницы, авторки говорят на английском языке, но это их второй язык, и мы за этим пристально следим. Поэтому у нас есть некое требование под названием «Титульная страница» на нашей странице, на которой, то, что называется «Submission page», на нашей странице, куда подаются все эти работы, присылаются все эти работы. This means that besides the contact details, we also ask our writers to submit their first language or mother tongue, although we try to not use mother tongue as a term anymore because it's currently quite contested. So their first language, second or foreign languages, and the nationality. Поэтому на странице, где авторы о себе пишут,
дают данные, мы пишем, мы просим не только указать контактную информацию, а и рассказать о том, какими языками они владеют. Первый язык, родной язык, хотя родной язык, сами понимаете, в данных, в текущих реалиях это довольно спорный термин, поэтому мы просим рассказать о том, какой первый язык, какой второй язык, на каком языке пишут и так далее. We do not ask them for their biographies or cover letters, and also if they send it to us, we just ignore them, because we really try to give everyone the same chance who's submitting. We don't want to know if they've won prizes or if they're really new in the field. So we believe that this welcoming character can actually present underrepresented voices. Мы никогда не просим рассказать о биографиях, мы не просим присылать резюме, мы не просим присылать то, что называется сопровождающие письма. Если наши будущие авторы и авторки все-таки присылают такие документы, мы просто игнорируем. Мы считаем, что это не важно, потому что, ну, не важно действительно, начинающий ли вы писатель, или у вас уже есть какое-то определенное имя. Таким образом, мы считаем, что подобный добрый, теплый подход помогает услышать те голоса, которые не бывают услышаны. When we've then chosen the text, so it's a team of three editors who assembles a new issue. We then, of course, want to share the background of our writers with the world, and we then ask them for the biographies and also for a short Q&A. А вот уже перед тем, как подбирать публикации для журнала. У нас есть команда из трех редакторов, которые занимаются подбором материала и компоновкой материала. Вот уже тогда мы просим наших авторов и авторок прислать свои биографии и, может быть, ответить на кратенькие вопросы, потому что мы хотим поделиться с миром о том, кто для нас пишет. So this is one of the things that we tried to do. And it actually turned out because the writers submitting to TINT already are quite international, and the gender implications actually of their names, we're not familiar with them. So sometimes we can't even guess on the basis of just seeing their names what their gender is or what they would prefer as their gender. And we also do not ask to tell us. А есть еще такой момент. Иногда нам пишут действительно известные авторы с определенным уже именем, а мы в тексте просто не знаем, кто это такие, мы с ними не знакомы. И нам каким-то образом надо о них заявить, но мы же не знаем, как они себя определяют, каков их гендер. И мы стараемся их об этом спросить. I believe that I therefore cannot quite say that, yeah, we actively try to reach a certain ratio between female, male, and queer writers. But what I can really say is that we've been more than satisfied up to this point with the diversity represented in our issues. Не то, чтобы мы хотим, чтобы у нас было какое-то процентное соотношение и писателей мужского пола, или писательниц, или квир-писателей. Просто мы хотим, чтобы у нас было разнообразие, и все были представлены в журнале. It could, of course, be that, you know, very well-written texts, technique, themes that help us look at the world through new eyes and also to see the world from underrepresented perspectives. This definitely catches our eyes at TINT, and we also look out for this. And sometimes we might not even be aware of a certain theme until we get a submission talking about it. And I think being open-minded for these new things also that can, yeah, grow within the writers who happen to be underrepresented somehow in the great literary industry, that we can really become a home sort of for these diverse voices. Мы очень любим хорошо написанные тексты, которые написаны очень классно с технической точки зрения, которые поднимают острую проблематику. Они дают нам определенные видения, определенный взгляд
на некоторые проблемы. Иногда бывает так, что мы в нашем журнале даже не в курсе какой-то острой проблематики, а наши писатели и писательницы приносят нам подобные тексты, и это совершенно замечательно. Кроме того, опять же таки, это добавляет к разнообразию, и таким образом мы опять же таки можем сделать так, чтобы не представленные голоса были услышаны. So far we've really noticed that our issues pick up things like migration and being a refugee, social class, belonging and home, aging, environment, also translingual writing or LGBTQ+, really more than anything else. And it sort of seems to reflect that because TIN's mission is already per se welcoming writers outside the mainstream, we might also, feel safe for others to submit to. Мы представляем писателей, которые находятся за пределами, писатели и писательницы за пределами литературной индустрии, а проблематика, которая публикуется в нашем журнале, это проблематика текстов просто огромна. Это и миграция, это и проблемы беженцев, и ЛГБТ+, масса всего. И для нас это, конечно, важно. Мы приветствуем всех в нашем журнале. Last year I want also to point out that TIN Journal is free to submit. This means that the writers don't have to pay in so that we consider their work. In doing so, we want to give writers of all financial means a fair chance. Тут я еще хочу заметить, что вы можете прислать тексты на журнал совершенно бесплатно, вам не нужно платить никакие комиссии, никакие сборы. Это сделано для того, чтобы дать шанс всем писателям, писательницам, независимо от финансового положения, дать шанс на публикацию и дать шанс быть услышанным. And also we know that €1 or $1 definitely does not mean the same to everyone on this planet. So we don't want to miss out on a story or a poem just because of the capitalist system that we happen to live in. И мы прекрасно понимаем, что $1 или €1 в разных странах это совершенно разные суммы. И из-за того, что на нас налагает определенное бремя, определенные обязательства капиталистической системы, мы не хотим отказываться от какого-либо стихотворения или от какого-либо рассказа. Только поэтому у всех есть шанс. And because actually Masha has posed this as a question to tackle here. We also unfortunately have not yet been able to pay our writers up to this point, but we really, really hope, and now there's real hope, that this will change because we have a crowdfunding campaign planned mainly to do that, mainly to collect money to finally be able to pay the writers that we publish. And if it goes well, they will be financially compensated and we would love nothing more in the team. Мария уже поднимала этот вопрос. К сожалению, пока, но только пока, мы не можем заплатить нашим авторам и авторкам, но мы запустили краудфандинговую кампанию, и я надеюсь, у нас все получится, и труд будет оплачиваться. Я надеюсь, что это произойдет очень скоро. Well, I think I've been talking for quite some time now. I don't know if there's time left, but I also know that there might be some questions. So if anyone wants to inquire further about the actual process behind TIN, you can either do that here now, or of course, we're also happy always to get back to you when you email us. Я уже проговорила какое-то время, не знаю, осталось ли у нас время по регламенту. Если у вас есть какие-то вопросы относительно процедур в нашем журнале, как все это происходит, как нам написать, вы можете задать свои вопросы здесь и сейчас или написать мне на электронной почте. Okay. So, thank you all, and let me know what you want to know. Спасибо вам огромное, и дайте мне знать, чего бы вам хотелось узнать про наш журнал. Есть ли у вас вопросы к Лизе? Если нет, то мы пойдем дальше.
Всем привет! Меня зовут Динара. Динара Расулова, я живу в Берлине. Я родилась в Казани, в России. И, в принципе, писала всю свою жизнь. Но до переезда в Берлин это было такое письмо скорее в стол или на каких-то сайтах. Я опубликовала свои стихи, но таких, знаете, типа стихи.ру, ну, что-то такое. И больше нигде. И совершенно не было никакого понимания о литературном комьюнити, о какой-то поддержке, о женском письме и солидарности в литературном обществе. И такими вот шажками я шагала по жизни, переехала в Берлин, и здесь каким-то образом, в принципе, познакомилась с литературными людьми, с так называемой тусовкой, начала выступать, начала ходить на литературные курсы здесь, на русскоязычные, и постепенно как-то формировать свое пространство литературными, с литературными какими-то деятельностями, да, и деятелями. И что постепенно за время жизни здесь покорила в Берлине, эти 7 лет в России и, в принципе, в русскоязычных странах, пространствах начало тоже формироваться какое-то фен литературное пространство, которого до этого не было или было недостаточно. И получается, что я сразу становилась как-то параллельно от этого обучения, хотя у меня, естественно, все это прозрачно и все происходит. Но вот в конце 2019 года вдруг я осенила то, что в Берлине нет какого-то фен-литературного пространства для русскоязычных авторов. И я решила создать такой курс, называется курс берлинского фемписьма. Это такой инклюзивный курс по письму, поэзии, прозе, и, в принципе, с него все началось. Все началось то, о чем я хочу рассказать дальше, о создании, да, такого фемтеатрового проекта. Вот. И для того, чтобы создать этот курс, мне не нужно было ничего, мне не нужно было... То есть я себе разрешила его создать, хотя у меня нет никакого литературного образования, у меня лингвистическое образование. У меня есть образование также преподавательское, но это не преподавание, естественно, литературы. То есть совершенно все не в кассу, но я подумала, что это отсутствует, надо это создать, и если мы это не создадим, то кто, да? То есть я не могу ждать, пока это создаться как-то само, и я написала об этом просто в Facebook, что я хочу делать такое инклюзивное место, где женщины с водочкой, то есть небинарные люди, все, кто себя как-то идентифицирует, как женщины небинарные, могут писать, приходить, услышать свой голос, найти свой голос, не стесняться своего голоса. И, в принципе, вот такая была цель. Я не знала, когда это пойдет, и вообще сразу была стопроцентно искренна с всеми интересующимися, то, что это мой первый опыт, то, что это такой эксперимент, который мы вместе с вами проведем, мы будем вместе идти. И получилось здорово, получилось очень, настолько хорошо, насколько я не ожидала. Первый курс был набран действительно офлайн, то есть все приходили, собирались здесь вживую, и получилось, что это было ограничено людьми, живущими в Берлине. Но именно когда уже заканчивался, по-моему, первый курс, а курс в самом начале шел довольно долго, около 4-5 месяцев. Как раз началась корона, и все позакрывали, локдауны, нельзя было встречаться, поэтому второй курс я решила завести в онлайн, и именно вот это подтолкнуло к тому, что вдруг он расширился и стал не берлинским курсом, и начали приходить заявки от авторов, живущих
и вообще пишущих людей, живущих за пределами Берлина, Германии, и включая русскоязычные какие-то страны, и не русскоязычные, Австралия, Япония, то есть страны, но тем не менее все русскоязычные приходили, и начался совершенно новый этап этих курсов, онлайн-этап, где вообще любая могла принять участие. И основная цель курса была не научить писать, потому что мое мнение, то, что невозможно, наверное, научиться писать, невозможно уметь писать, надо просто писать и позволить себе писать, и найти в себе силы, и принятие как-то своего голоса, то, что всю жизнь писали, или великими мужчинами, великими писателями, поэтому считались мужчины, и они там вообще доминируют, если мы посчитаем количество всех написанных книг. И хотелось как-то это приложить и сказать, нет, давайте что-то другое уже наконец начнем развивать. В принципе, из вот этого дискурса, то есть патриархального какого-то дискурса в литературе, и в том числе современной женщине, когда говорят женщина, да, я имею в виду тоже опять же с отверточкой, часто бывает сложно поверить в свой голос, потому что есть всякие стереотипы, это типа там какое-то женское письмо, оно часто раньше в этом случае звучало с негативной коннотацией, какая-то вырвала сразу очень большая какая-то лиричность или еще что-то. В общем, создавались какие-то коробки, в которых пытались сложить женское письмо, отдельно от всей мировой литературы. И хотелось просто сломать этот какой-то стереотип, выбраться из этой коробки, создать общество, сообщество людей, которые верят в себя, в свое письмо, поддерживают друг друга, подругу, людей с близкими ценностями. И, в принципе, очень хорошо сработала эта приставка «фем» в названии курса, потому что никогда за всю историю курсов прошло уже 5 или 6 итераций курсов, к нам не приходили люди, которые пытались как-то подорвать идею, да, курсы или какие-то тролли. И, в принципе, по-моему, это очень важная роль играть в этих курсах. То есть, позволение себе писать, делиться этим через получение, дать фидбэк друг другу. И многие люди, которые начали ходить по первому курсу, продолжают на следующие. И основная ценность, которую я слышу от участников курса, ценность, которую они получают в курсе, это именно мотивация писать, поддержка себя, рождение веры в себя и какое-то вообще именно нахождение в комьюнити. И, наверное, очень важный концепт здесь смелость, да, то, что часто пишущим, особенно начинающим, пишущим людям и женщинам не хватает, это вот как нахождение в себе смелости. Также, естественно, мы на курсах смотрим на всякие уходы, в принципе, от патриархальных стереотипов даже в самом письме. У нас включаются разные курсы, типа курс, то есть воркшоп по гендерному чувствительному письму, от которых у нас часто бывает на курсе, или изучаем тропы, стереотипичные разные, ну, как-то вот смотрим так тоже, да, на разные части письма, которые устоялись, и которые мы хотим сломать, потому что больше здесь не место в мировой литературе. Выход за границы каких-то патриархальных или узкостоличного взгляда на мир, или узкоколониального взгляда. И также знакомство с писательницами, поэтессами, критикесами, философами, русскоязычными, которых я приглашаю там в гости на курс. У нас были очень много Оксана Васякина, Татьяна Замировская, Алла Митрофанова, ну, очень много разных людей, которые делятся просто своим опытом, делятся какими-то идеями, каким-то, ну, в общем, всем. И это всегда продолжает создавать комьюнити. И, собственно, отсюда однажды вышел такой вопрос, то есть
Мы пишем, мы хотим презентоваться, и у нас есть список, естественно, феминистических паблишников, да, каких-то газет, журналов, платформ, где поддерживают феминистическое письмо и женское письмо, предположим. Но мы задались вопросом, так ли легко часто издаться, например, печататься. Хотелось сделать что-то, чтобы не было какой-то вертикали редактора авторка, чтобы не было такого ощущения, что я посылаю свой текст, и меня не принимают, и это часто бывает, и почему не принимают, я начинаю задаваться вопросом, я перестаю снова объявить себя. То есть это возвращает меня в тот момент, когда я думаю, ну, может быть, я плохая авторка. И хотелось как-то от этого уйти. Уйти также от этой парадигмы какой-то связи с, то есть вот этого доминирующего мира, который управляется тем, с кем ты знакома, предположим, да, то есть какими-то тусовками, которые свои. И поэтому решил создать свою платформу для публикации. И начал, в принципе, просто с Инстаграма, но это Digital Publishing, то есть цифровое издательство. И начал просто публиковать наших авторов, которые приходят на курс. И избавились от этой вертикали тем, что сами авторки тоже играют в редакторах и публикаторах. То есть это все как бы происходит абсолютно в народном поле, где нет никого, кто сидит на верхушке, одобряет, выбирает тексты, как жюри какой-то. А то, что именно от этого хотелось уйти. И, естественно, есть разные препятствия создания таких проектов. Одно из препятствий — это все равно необходимо, да, какое-то, наверное, связь с другим литературным миром, с иначе как кто нас будет читать, хотя, в принципе, достаточно того, что мы сами себя читаем. Но я думаю, что, в принципе, если ты начинаешь что-то сама, если ты начинаешь это в инклюзивном пространстве, в сообществе людей, близких тебе по ценностям, по духу, то постепенно это может развиваться, это привлекает людей, которые тоже интересны, которые тоже похожи ценностями. И, в принципе, это естественным путем, да, то есть не просто может быть щелчком пальцем, а естественным путем как-то набирает и аудиторию, и расширяет это пространство, расширяет это общество. Наверное, важная вещь, которую я хотела сказать, что часто вот в этом пути, по этому курсу и этого издательства, на этом пути стояли какие-то отсутствия внутреннего ресурса, потому что у меня диагностированная клиническая депрессия, которая длится, в принципе, какими-то спадами и подъемами в течение последних 6-5 лет. И поэтому каждый раз, когда я попадаю в депрессивное состояние, я, в принципе, не могу, предположим, играть на курс или печатать, там, собирать сборы для издательства или еще что-то. Поэтому, возможно, сама форма этого издательства как сообщества, как общество, также поможет поддержать людей, которые находятся в похожих ресурсных каких-то состояниях, диагнозах и находят себя, может быть, не в силах иногда что-то продолжать. Но тогда мотивация может происходить от сообщества, от других авторов, да, и коллежан. Ну, в общем, такая преграда, которую, конечно, хотелось бы избежать, но тем не менее это что-то, что мы не контролируем. Вот.
Вот. Но, в принципе, мне кажется, еще очень важно упомянуть то, что настолько именно это общество, вот это пространство оказалось инклюзивным, то, что такие состояния, так депрессивные, они принимаются как бы очень бережно. И мне кажется, это тоже очень важный компонент создания чем сообщества, которое сообщество это бережность, друг друга, подруга к подруге и такая эмпатия, да, по разным факторам, включая и гендерную идентичность, и ментальное здоровье, и все-все-все. Вот, в общем, наверное, это все, что я хотела сегодня рассказать. Я не знаю, как устроен сейчас формат, будут ли вопросы, или мы просто попрощаемся. Друзья, спасибо всем, что вы слушали и были здесь. Хорошо, слышно. Тогда я думаю, что если да, в зале есть вопросы, их можно задать. Я думаю, что я могу найти с микрофоном. Здравствуйте, Лара, такой вопрос. Вы рассказывали о том, что... Часто слышно. Так, давайте... В результате ваших курсов вы формируете сборники, и они там издаете. Это как бы ваша инициатива только на вашей силе? Или вы сотрудничаете постоянно с какими-то издательствами или какими-то, не знаю, коллегами, чем-то таким? Это коллегия какое-то такое советское слово случается. А вы могли бы повторить вопрос ближе сюда, потому что вообще не слышно, когда говорят в зале? Да. Нет, вы знаете, спасибо за вопрос. Сейчас вам можно попросить за авторки заметки, потому что я сама себя слышу. Да, мы здесь. В общем, да, это абсолютно наша инициатива, и в этом был смысл вообще создавать такое общество, такую платформу для коммуникации, чтобы не было зависимости, да, ни от какой другой платформы, ни от какого издательства. Мы просто взяли Сигма как платформу, на которой все могут, в принципе, сами сдаваться. И Инстаграм как супер простую платформу, где, в принципе, тоже микроиздательство может существовать, и микро какие-то тексты могут публиковаться. И мне кажется, это супер круто, что сейчас есть такие возможности, то, что можно писать письма к ней в большой журнал и даже в маленький журнал, и то, что, в принципе, ты создаешь Инстаграм или какую-нибудь группу, и там публикуешь, и я считаю, это достойная замена какой-то вертикальной такому формату издательства. Вот. И в этом есть идея, которую я хотела рассказать и передать вам, то, что все можно сделать самому. Да, спасибо. Еще есть? Будут у кого-то вопросы? Если нет, то мы попрощаемся с Динарой. Спасибо большое за выступление. Вот. Спасибо большое. Всем пока. Увидимся. All of the fine point of view. So, Smita, I have this opportunity to thank the Festival of Tears of Inay.
I'd also like to take this opportunity to thank Yulia, my translator for today. And I would like to thank the esteemed audience who is present right now. Это Сусмита Пол, наша сегодняшняя спикерка, и она благодарит организаторов, всю команду фестиваля «Слезы авторки» за то, что они пригласили ее презентовать ее литературный проект. Она представляет журнал «PineCon Review», и она благодарит всю публику, которая собралась здесь, и благодарит своего переводчика Юлию. Это я буду переводить для вас сегодня. I'll just head on straight to how the PineCon Review started, and for that I have to go back to the autumn of 2020. And in the autumn of 2020, a very small organism, a microscopic organism, was creating havoc and creating a sense of desperation all across the world. And what happened was that I realize now that a small organism like that can create such a huge impact. And in truth, this is a realization in retrospect, but in that moment, it was only a emotion of helplessness that catapulted my sense of depression to the nadir. Расскажу о том, как начался журнал PineCon Review. Это случилось осенью 2020 года, когда мир содрогнулся от, казалось бы, такого маленького организма, такого маленького микрокосмического организма коронавируса. Кто бы мог подумать, что столь небольшой организм может привести к таким совершенно драматическим, фундаментальным потрясениям. Ну, конечно, да, это я думаю сейчас так в ретроспективе. Что я чувствовала осенью 2020-го, это чувство бесконечной беспомощности, которое также стригерило мою депрессию и ухудшило ее во много раз. It was actually the news of the migrant laborers who were walking hundreds of kilometers across India to go back to their homes caused by the lockdown. Disturbed me the most. As I was living in a life of security in a small city in Austria, my homeland, my India, was bleeding. And these migrant laborers were walking, they were bleeding, they were giving birth, and they were even dying on the road. Что меня больше всего потрясло тогда, это новости о том, как трудовые мигранты были вынуждены из-за локдауна, из-за карантина возвращаться пешком в Индии домой. Я жила в маленьком городе в Австрии в безопасности, в то время как мои сограждане рожали в пути, преодолевали трудности. Это было совершенно опустошающим опытом. I am a writer, officially I would say, for the past 11 years. I've been writing every day, every single day of my life for the past 11 years. And so what I did in this moment of desperation, in this moment of helplessness, was to write, because I thought this will be my therapy. This will be my way out of this sense of helplessness. But was it? I'm not sure. Вот уже 11 лет, как я официально писательница. И что я делала тогда, чтобы справиться с этим чувством беспомощности? Я писала каждый день. Но было ли это достаточно? Я не уверена. I think it was around this time, or a little before this time, that I had come across the series of poems by a friend of mine, Amita Bhanal. And his series of poems were titled Brown Sky. He had written about the lives of brown individuals in India. And to be honest, it gripped me absolutely. And it made me think deeply about what is brown living in reality. In the academic scope, I found out that there was immense scope of development of this idea of brown life, of brown identity, so to say, because black identity has been
in circulation for quite some time now, but the discourse about the brown identity was something very, very new. But what I found more profound was that in the creative area, in the creative world, the voices of brown individuals, of people identifying as brown in some way or the other, was not amplified at all. It was either black individuals who were having more scope, or generalized area of people of color or BIPOC. That is what is mentioned in most magazines when they call for submissions. Незадолго до этого я прочитала серию стихов Амитабха Наг под названием «Коричневое небо». Это мой друг. Этот сборник стихов о жизни представителей коричневой расы, коричневой индивидуальности, как мы это называем. И это пробудило во мне интерес к тому, как коричневая идентичность представлена в литературе, в визуальном искусстве, в академических кругах. Я начала с академических кругов, и действительно коричневая идентичность была представлена недостаточно, в отличие от людей африканского происхождения. Затем я начала, поскольку я писатель, я посмотрела, как обстоит с этим дело в сфере литературного творчества. И действительно, коричневая идентичность была представлена недостаточно, в отличие от людей цвета, так мы говорим о людях иных рас, или были также представлены люди-представители BIPOC, эта аббревиатура означает люди африканского происхождения, люди из коренных народов и цветных и прочих иных рас. Дальше я буду оставлять эту аббревиатуру как BIPOC. It is actually a realization, the self of the brown being, that has not occurred to me when I lived in India. I've lived outside India for the last 10 years, 11 years almost. Though I have had experiences of being identified as brown, being discriminated for being brown, it didn't occur to me that I am a brown individual, I'm someone who has a different identity, so to say. It was only after reading Nag's poems that I could connect the dots. Я индианка, но тем не менее последние 10-11 лет я живу в другой стране, Сусмит живет в Австрии. Понимала ли я, что такое коричневая индивидуальность, когда жила в Индии? Не вполне. Я стала это в полной мере осознавать, уже покинув Индию. In reality, all universal things, I think, begin from the microcosm of life, from something very small, something very minute. And it is in this world of expressions that I found that I, as an individual, need to salvage myself from desperation. And I found my way out because I could also edit besides writing. And I used my quality of editing to formulate the idea of a magazine, to plan the Pine Cone Review. В жизни все начинается с такого микрокосма, как жизнь. И это задача индивидуальности, чтобы освободить себя от отчаяния, от чувства беспомощности. Я поняла, что я могу использовать и свой редакторский опыт, тем, что я могу планировать новый литературный источник и таким образом бороться с происходящим. I actually live in a very beautiful neighborhood here in Austria, and just outside my house there are a series of pine trees, and I have had the privilege of looking at them and thinking and procrastinating. And from that itself, I got the idea. I studied about the pine trees, and I realized that pine trees have this amazing aspect of being androgynous, which means that the one pine tree has both female and male cones. But the fun part is, or the intriguing part is, that it always needs another pine tree in the vicinity to have pollination.
Nothing is homogeneous here. Мне очень повезло, я живу в красивом районе в Австрии, где довольно много красивых сосен. И я достаточно привилегирована, мне достаточно повезло, я могла ходить и смотреть на них. Так мне пришла в голову эта мысль, я начала изучать информацию про сосны. Знаете ли вы, что сосны на самом деле андрогинные? Каждое дерево имеет и мужские, и женские шишки. Но тем не менее, не происходит перекрестного опыления. Для того, чтобы произошло опыление, каждому дереву нужно рядом другое дерево. Ничто не однородно. Brown lives and brown identity is also not homogeneous. It is not one unit that can be defined universally. For instance, I am a person born out of India and I identify myself as brown. But I give an instance from a very personal space. My son. My son was born in Vietnam. He has an Indian passport. But when he sleeps, he speaks in Deutsch in his sleep. So his identity, his thought of brownness, when he grows up, will be very different from what I think constitutes my brown identity. Как и сосны, коричневые индивидуальности неоднородные, они совершенно различные. Нет единицы, которая считается коричневостью. Давайте про меня. Я индианка, я считаю себя индианкой. А как насчет моего сына? Он родился во Вьетнаме, да, у него есть индийский паспорт, но во сне он говорит по-немецки. И, конечно, его осознание коричневости будет сильно отличаться от моего. Не такое, как у меня. Inspired by a very popular magazine called Brevity, a journal of concise literary non-fiction, the Pinecone Review also formulates or presents to the audience writings in 600 words only. Наш журнал вдохновлен другим журналом под названием Brevity, что переводится как «краткость». Этот журнал публикует только краткие литературные формы. Так происходит и с нашим журналом Pinecone Review. Мы публикуем работы до 600 слов длиной. Brevity is also something that we hold on close to ourselves because our team itself is very small and it entirely comprises of women. Women coming from different facets of life, women who are editors, women who are writers, women who have published, women who have never published, and artists who have never published themselves. Собственно, и наша команда тоже соответствует этому концепту краткости. Мы очень небольшая команда и состоим исключительно из женщин, из самых разных социальных страт и самых разных слоев. Есть писатели, которые публиковались, которые не публиковались, есть художники, которые не публиковались никогда. We primarily have two issues every year, and it sounds very weird when I say this, but it's only like 1 year we have been around. But it's like we have one issue on the 2nd of January, just after the New Year celebrations. And we have the second issue on the 2nd of June. And we plan to have it the same way. The January issue is always themed, and it is themed around brown existence, brown lives, brown identities, and the submission window. The January issue is currently open. Kindly stop by at our website and have a look. The June issue is unthemed and again open for all. У нашего журнала планируется 2 выпуска в год. Вообще мы молодой журнал, всего 1 год, как мы существуем, поэтому странно прозвучит. Тем не менее, мы выпускаемся 2 раза в год. 2 января, и этот выпуск имеет тему, он целиком и полностью посвящен коричневой идентичности.
Второй выпуск 2 июня. У него нет потрясающей темы. Я должна сказать, что, пожалуйста, зайдите на наш сайт Pine on Review. Мы предоставим ссылку участникам после. Просто мы сейчас принимаем работы, и можно попасть в январский выпуск. Июньский выпуск также открыт для вашего участия. The roller coaster experience of the Pinecone Review is not complete without mentioning the pride issue. This is a very special issue close to our hearts, and at the same time, this also makes us realize that life is really full of surprises. June was the month of pride all across the world, and it was celebrated. The news, the social media was filled with images of celebration. But what happens after the celebration? That's exactly what occurred to our minds, our Pinecone Review minds, that after the celebration in June, where does the LGBTQ community go? Where does the LGBTQ stories go? And that gave birth to Be Proud with Pride, our very special, first special issue actually. And it had Candice Luisa Duckwing as the guest editor. It is an absolute honor to have her as a guest editor because we were a bunch of heterosexuals. And frankly, I was a little bit thoughtful. I was a little bit introspective about whether the LGBTQ community of artists and writers will trust us with their creative works. With her, with Candice as the lead, I think we got a validation of some sort. And we also could manage to wrap up this issue with some absolute brilliant artworks and some absolute brilliant write-ups from writers across the globe. Что случилось потом, наверное, без этого не будет полной истории тех американских горок, которыми является наш журнал. Это Pride месяц, который случился в этом июне, как вы знаете. По всему миру многие выпуски, многие средства массовой информации пестрели изображениями Прайда и посвященных им событиям. И тут возник вопрос, когда наступил июль, что происходит с ЛГБТ-комьюнити, куда идут эти истории? Так появился наш специальный выпуск, первый в своем роде, мы назвали его «Гордись Прайдом». И я должна сказать, что я горда тем, что Кэндис Луиза Даквин была приглашенным редактором этого выпуска. Мы в Pinecone — это группа гетеросексуальных женщин. Для нас это было настоящей гордостью, счастьем и признанием, что ЛГБТ-комьюнити удостоило нас своим участием и что оно посвятило, подарило нам свои работы. It is also in our thoughts that we try to bring back something that we close very close to our hearts. This opinion editorial section, which will not have the limit of 600 words. It will be open for as much as you want to write, because I think there is also need for a freedom of expression with the freedom of word limits. Что мы планируем вернуть и что очень дорого нашему сердцу, мы в ближайшем будущем планируем вернуть раздел «Колумниста». Он открыт также для участия, и он не ограничивается тем лимитом 600 слов, потому что мы считаем, что свобода должна относиться и к словам тоже. In September, the Pinecone Review crossed its one-year mark. And with this crossing, we have a sense of responsibility laying on our shoulders right now. We have started something which we thought is important. What is now more important is that we keep continuing, we keep walking this way. So for the oncoming seasons, we have in mind, again, stories and artworks, visual artworks by writers and by artists on the themes of oppression, on the themes of accepting differences, and on the themes of believing that differences are important as much as sameness.
В сентябре нашему журналу исполнился год. Год назад мы начинали с того, что нам казалось очень важным. Сейчас мы понимаем, что важно продолжать. И мы планируем продолжать. Мы будем публиковать истории и визуальное искусство. Мы будем обсуждать тему угнетения, тему признания инклюзии, признания разных представителей и их делание их видимыми. I truly believe something that nothing remains same, nothing remains constant in the river of time. And down the way that the Pinecone Review may take, the editorial team may change, and I hope that change will be welcome and accepted. And at the same time, I hope that something that is very core, something that is very essential, will not change. And that is this essence of faith, this faith that differences have to be respected. Differences need to stay in order for a complete picture. Я убеждена, что ничто не остается таким же в реке времени. И я уверена, что дорога, которая предстоит Pinecone Review, изменит этот журнал. Возможно, поменяется редакционная команда, и я надеюсь, что это будет благостное изменение, и что это изменение будет принято нашей аудиторией. Но я также верю, что что-то самое важное и основное останется неизменным, а именно вера в ценность разнообразия и уважение к людям. Empathy or sympathy is something that is truly valuable in our society and should be valuable. But as writers, as artists, as creative souls, we must also accept that empathy or sympathy only provides a second-hand experience. We can never experience what these individuals who are different from us are experiencing. And with that faith in mind, that beyond sympathy, beyond empathy, we will continue to believe. I would like to thank you once again. Мы знаем, как ценны эмпатия и сочувствие сейчас в обществе, но мы, как писатели, как люди творческие, должны понимать, что не так легко проявить эмпатию и сочувствие, если это опосредованный опыт. Тем не менее, мы верим в ценность эмпатии, и я еще раз благодарю вас всех за то, что вы были здесь сегодня. Здравствуйте всем, Руби приветствует вас из Берлина. Она представляет журнал Сен. Надеется, что вы наслаждаетесь фестивалем. Надеется, что хорошо вы ее слышите. Okay, so first a little bit about me. I'm originally from England to the UK, and I moved to Berlin, Germany about 5 years ago. I joined the Sen team about 4 years ago, because I was looking for a community of people who shared my beliefs about feminism and other issues, and also about literature. Расскажу немного о себе. Я родилась в Англии и переехала в Берлин. И приехала в Берлин 5 лет назад. Я присоединилась к команде журнала «Сен» 4 года назад, потому что я искала людей, которые разделяют мои взгляды на феминизм и на литературу также. Yeah, and today I'm going to talk a little bit about SAM, our magazine, the history of the magazine, what we do, and our mission and our beliefs, and our hopes for the future and the future of publishing in a more inclusive literary world. And maybe I'll also give some advice for anyone looking to start their own project or to become a writer or be published or get more involved in this field. Я расскажу сегодня о журнале «Сент», о его истории, о том, о миссии, о том, во что мы верим и чем руководствуемся. А руководствуемся мы тем, что инклюзия крайне важна и в литературе тоже. Надеюсь, я также смогу дать совет всем, кто хочет начать литературный проект, и дам некоторые рекомендации по тому, как это лучше сделать. Okay, so about Sand, first of all,
first of all, the magazine. So SAND is a non-profit journal in literature and art. So fiction, poetry, translations into English from other languages. And also, art is a big part of SAND too. As you can see, I have a few copies behind me on the display. And we just love to create a colourful, exciting journal for people to enjoy around the world. Итак, что можно сказать про SAND? Это некоммерческий журнал, он выпускается дважды в год. Что мы публикуем? Художественную литературу, поэзию. Также мы переводим много литературных работ с разных языков на английский. Если вы посмотрите, то за мной несколько выпусков журнала SAND. Мы стараемся, чтобы он был не только интересным, но и красивым. Yeah, so a bit about SAND's values. We know the world of literary magazines is historically a sexist world, an elitist world, and a world that was dominated by privileged white men, mostly. So we can't change the past, but our goal is to maybe make a better future of publishing and a better present for publishing where more voices are heard. So women's voices, LGBT voices, the voices of people of color, and anyone else who's been oppressed or sidelined in society and in the arts. Каковы ценности журнала SAND? Не секрет, что литературный мир во многом страдает от сексизма. Кто чаще всего публикуется? Это цисгендерные белые мужчины. Мы не можем изменить прошлое, мы не можем изменить то, как это было раньше, но наша работа может повлиять на настоящее и на будущее. Нашими усилиями может быть сделано так, что больше будут услышаны женщин, представителей ЛГБТ-сообщества и прочих меньшинств, которые раньше задвигались на задний план. We're super open-minded. We like things that are weird, exciting, surprising, stories that don't usually get told. And yeah, we're not shy about topics that are controversial, like sexuality, politics, discrimination, colonialism. We're up for anything and we're excited to hear people's perspectives. Какую литературу мы любим? Какая литература нас интересует? Нам нравится открытая, смелая литература, странная, дерзкая, захватывающая, удивляющая. Та, которая обычно не публикуется, истории, которые обычно не рассказываются. История дискриминации, история противоречий. Все, что выходит за рамки, это наш кругозор, это наша аудитория. We publish a mixture of things, some writing that's in a more traditional format, longer pieces of fiction, but also very experimental pieces. In our last issue, we published a story about an octopus, which was in the shape of an octopus, which was actually a nightmare to design, but we loved it. And poems that are experimental, the play with different kinds of forms and ideas. We enjoy risk and playful approaches to writing. Мы публикуем самые разные жанры, и так более традиционные, как, например, длинные художественные формы, а также экспериментальные жанры. Например, в прошлом выпуске опубликована история про осьминога, и она в форме осьминога. Нелегко было это свертать, сразу скажем, но оно вот того стоило. Да, риск, эксперименты — это то, что мы любим, то, что нам нравится. Okay, yeah, and so a little bit about the history of SAND and how it started. SAND started in 2009 here in Berlin, so 12 years ago. Obviously, I was not involved at the start, but we're about to publish our 23rd issue now, which is pretty crazy. In those 12 years, a lot of things have changed. The people behind SAND have changed, but we still share the common belief in underrepresented voices. And I think that's the glue that holds us together and that's helped us keep going for so long.
Расскажи немножко про историю журнала Scent. Он был основан в 2009 году, то есть 12 лет назад. Но, как вы понимаете, я не с самого начала задействована была в истории этого журнала. Многое, но уже скоро мы опубликуем наш 23-й выпуск, да, уже 23-й выпуск. Многое поменялось за эти 12 лет. Что осталось неизменным, это наша вера в ценность тех голосов, которые задвигались на задний фон, которые были недостаточно услышаны. And yeah, outside of the printed journal, we do a bunch of other things. We love to have events here in Berlin. We like to throw parties when we can, organize readings and things like that. But we also, yeah, I mean, we see the power of the internet to connect people. And we also run online workshops to give writers advice and to help them gain confidence in their writing. And we love to do things like this, where we get to meet people in other places and reach out to other cities and different communities. Помимо того, что мы публикуем журнал, мы организуем самые разные события в Берлине, здесь, в Берлине. Это вечеринки, литературные вечера, чтения совместные. Мы также верим в силу интернета, который объединяет людей, поэтому организуем онлайн-семинары, где опытные писатели могут давать советы и помогать тем, кто только пробует себя на этом поприще. Таким образом, мы создаем окружение, платформу, где эти голоса могут быть услышаны. Yeah, so now a little bit about the people behind Sand. Sand is not my project. We're a team of 12 people, and we have a non-hierarchical structure, so we're all equal and everybody has a say. Everyone's opinion is heard and is important. And we have a very collaborative process. Расскажу про нашу команду. Мы все добровольцы, и нельзя сказать, что наша команда иерархически устроена. Нет, мы советуемся с друг другом, слышим друг друга, обсуждаем вещи вместе. Yeah, an interesting thing about Sand is it wasn't specifically started as a feminist project, but over time it's evolved that way naturally. And also the team has naturally become an almost completely all-women team without realizing, which is interesting. So it's really, yeah, it's really great to work as part of this really positive women-led environment as part of a diverse group of international people here in Berlin. Что интересно, про Сент, он не начинался как чисто феминистический проект. Так случилось, естественно, что он стал таким со временем. И больше того, команда тоже со временем стала исключительно состоять из женских представителей. И мы ценим ценность феминизма, и мы ценим наше участие в том, как мы влияем на Берлин. Yeah, another big thing about Sand and the way we work is that we've never had a physical office space. We all work independently from our homes, which can be challenging at times. Sometimes we meet up in bars and cafes in Berlin to work together. But it's a very independent project that's kind of DIY and yeah, casual but keeps running along, which is Что еще я расскажу про Сент? У нас нет физического единого офиса, мы работаем из дома, что иногда бывает довольно сложным. Тогда мы собираемся в барах или в кафе и работаем все вместе. Да, может показаться, что неформальный проект, но он продолжает существовать, и это нас удивляет и не может не радовать. So on to Sand's values, a bit more about yeah, the theme of this festival and our feminist mission. So we see ourselves as an intersectional feminist magazine. And yeah, we really look for underrepresented perspectives. So the voices that you don't normally hear in mainstream literature and art.
Возвращаясь к ценностям Сент, и особенно в разрезе темы вашего фестиваля, мы кросс-гендерный феминистический проект. И опять же повторюсь, что я верю в ценность представлять голоса, которые часто остаются неуслышанными. And we believe strongly that different kinds of oppression overlap. So there's overlap between sexism and racism and homophobia. And for that reason, we think we can only empower one marginalized group by trying to provide a space for them all. And that's why SAM doesn't just focus on women writers, even though that's a big part of what we do. We also focus on all other groups that have historically been silenced and not had a space. Мы верим в инклюзию, мы верим в равенство, мы верим в то, что угнетению нет места в современном мире. Поэтому мы против сексизма, расизма, гомофобии. Но тем не менее мы не считаем, что стоит выделить место только для меньшинств. Опять же, мы за инклюзию и за разнообразие. Поэтому, хотя в основном мы публикуем истории, созданные женщинами, есть также и другие истории. Опять же, они относятся к тому, что в других местах вы не прочитаете. Yeah, so every time we publish a new issue of SAND, we open our call for submission and ask people to send us work. And we find that the work that comes to us, it really says interesting things about the arts and society, and we see certain patterns in the work that we receive. Каждый раз, когда мы готовимся выпустить новый выпуск журнала «Сент», мы открываем прием заявок, прием работ, и то, что мы видим, очень ярко и наглядно иллюстрирует то, что происходит с искусством в обществе. So even though we invite anybody, anywhere in the world, who is writing in English, in the English language, to send us their writing and art, and we receive about 2,000 submissions, or maybe 1,500 to 2,000 submissions, we find that almost always 70% of those submissions will come from white male writers in North America. Итак, когда мы открываем прием работ, что мы поощряем всех, все могут абсолютно подать свои работы и участвовать. Тем не менее, вот из этих 2000-2500 заявок работ мы видим, что 70% приходят от белых мужчин. Yeah, and obviously receiving so many submissions, being lucky enough to receive so many submissions, means we have to turn down a lot of stories, which is often difficult and sad. And we also notice that often privileged white male authors, if their work is rejected once, they will continue to submit again and again and again. Whereas often female writers or writers from more marginalized backgrounds, we see if their work is rejected once, they will never submit again. Итак, мы получаем, как я уже сказала, очень много работ, поэтому мы вынуждены отбирать лучшее, что бывает, конечно, иногда грустно. Что мы заметили, опять же, если мы отказываемся от работы привилегированного белого мужчины, он пришлет снова и снова, снова подаст заявку на участие. Однако, очень часто мы видим, что если мы не принимаем работу писателя-женщины или представителя угнетаемых групп, мы не получим заявку снова. And why is that? We believe that it's because we live in societies where privileged white men are constantly told that their opinions are important and that their voices matter. Whereas often women, LGBT people, people of color and other marginalized people are constantly told in politics, in society, and in the creative arts, that their voices are less important and that they don't matter and they don't need to be heard. Мы задумались, почему так происходит. Нам кажется, что дело в том, что мы живем в обществе,
где привилегированным мужчинам говорят: «Ваше мнение важно, ваше участие важно», тогда как женщинам, где представители ЛГБТ и прочих меньшинств говорят, что вы менее значимы, вы значите меньше. So how do we deal with that? Well, what we do is we take a very active approach to finding writers and finding poets and finding artists to send us their work. So we spend a lot of time researching, finding different communities around the world, and whenever we find a community of writers or artists that we think shares our values, we'll invite them to send us their work and try and form these connections in different places, in different parts of Africa, different parts of Europe, different parts of North and South America, and anywhere else that we can find. Как мы работаем с этой проблемой? Какой подход у нас к такой ситуации? Мы применяем более активный подход, мы ищем сообщества, которые, у которых есть свои ценности, которые транслируют их. И когда находим такое сообщество, которое подходит под наши критерии, мы связываемся с ними, чтобы установить с ними контакт, где бы то ни было. Это в Африке, в Европе, в обеих Америках. And another part of an important part of SAN's way of working as an intersectional feminist journal is that we really value writing that is based on authentic lived experience, and we look for complex characters, and we don't publish writing where female characters are two-dimensional figures that are secondary to leading male characters, which is something that you do often see where a woman in a piece of writing is only used to kind of develop the story of a leading man. Поскольку Сент — это кросс-гендерный журнал, мы особенно ценим истории, которые опираются на аутентичный жизненный опыт, на настоящие истории, настоящие персонажи. Что еще стоит сказать? Мы не печатаем работы, где женщины — второстепенные персонажи, где они используются лишь для того, чтобы развивать сюжет, чтобы на них опирался главный мужской персонаж. Yeah, finally, another important part of SAN's mission is to give marginalized writers, women writers, LGBT writers, BIPOC writers, a space to write about whatever they want to write about. So we don't put people in boxes, and we don't demand them to only write about their experiences of oppression. We believe that people have different stories that they can tell, and no individual is representative of their entire community. So any kind of stereotyping like that is something that we try and step away from. В чем еще состоит миссия Сент? Мы верим, что важно дать возможность писателям женщинам, писателям, представителям ЛГБТ, писателям иных рас писать о том, чего они хотят. Что мы имеем в виду? То есть мы не отбираем строго истории, которые говорят о притеснении, о дискриминации. Люди должны писать то, о чем они хотят, и мы рады таким историям. We hope to continue. We hope that SAN will continue for a long time. The people who make SAN will change. I guess I won't be here forever, but I hope one day I'll be able to pass on this role to someone else who's inspiring and better than me, and that we continue to grow. Каковы наши планы на будущее? На что мы надеемся? Мы, конечно, хотим продолжать. Мы хотим меняться в том числе. Команда может измениться. Я тоже думаю, что в какой-то момент я передам свой дорогой путь кому-то, кто будет вдохновлен, и надеюсь, что буду вдохновлена этим опытом тоже. Yeah, and we want to continue to pay the writers that give us their work for their work. We know that writers and artists deserve to be paid, they need to be paid, and they need to have the space that money allows to make their work. So that's an important thing to SAN as well.
Что мы еще хотим делать? Мы хотим продолжать оплачивать труд художников и писателей, потому что он должен быть оплачен, им должны платить, нам должны платить. И у них должно быть пространство, где они могут творить. And yeah, we want to continue to learn, to grow, and we want SAN to reach more people in different places. Perhaps some of you, if you ever consider writing in English or translating into English, even if it's not your first language and your English isn't perfect, maybe you might think about submitting to SAN or looking us up. Мы хотим узнавать также новое, мы хотим становиться лучше и охватывать все больше и больше людей. Может быть, и вы станете частью нашего журнала. Если вы пишете на английском, если вы переводите на английский, неважно, насколько хорош ваш язык, свяжитесь с нами, мы будем рады рассмотреть вашу работу. Yeah, and I think that's all I have to say about SAN for now. But, thanks so much for this opportunity to speak to you all. And, yeah, I've been checking out the festival. I wish I could understand more of it. I've been trying with Google Translate, and it looks really inspiring, and it looks like you have a really great community over there. So I wish you all good luck with everything you want to do, and keep writing and creating, and I hope that you are able to grow communities that, nourish your talent and inspire you. Наверное, это все, что я расскажу про SAN сегодня. Спасибо еще раз большое организаторам за такую возможность. Я посмотрю на программу фестиваля, не все могу понять из русского языка, но он очень вдохновляющий. Я вижу такое прекрасное комьюнити, прекрасное сообщество здесь. Удачи вам, продолжайте писать. Большое спасибо.